Наступили холода. Была в магазине, взяла носки по 49 рублей пара. Это Вове. У них вот такая длинная голяшка. Но они махровые. Себе тоже одни такие взяла. Вот эти по 49, вот эти по 100, по 99. Детям на мальчиков не было почему-то там. Ну, пойдут ему Ксюхе 2. А детские по 39 шли. И двое с овечкой по 59 еще себе взяла. Такие носочки на зиму. Сейчас ходить будем уже в них. И еще взяла, уже игрушки стали продавать к Новому году. Две игрушки вот таких. Они пластиковые, недорогие. И набор игл тоже недорогая, 13 рублей 10 копеек. Они с узким ушком. Почти все есть широким. Но в основном они все с узким. Мне для бисера надо. Вот, отличные иголочки. Теперь их много для бисера у меня будет. Что если сломаются, еще будет запас. Но они должны быть высокая голяшка. Специально зимние. Спасибо, солнце. Очень приятно. Че, рад? Очень. Спасибо большое. Ну, смотри дальше. Давай. Ну, что я скажу? Что будет со мной, если я носки потеряю новые? Встречу тебя со сковородкой. Ну ладно, спасибо. Всем привет. У нас понедельник. Вот, ребятишки в садике, время уже обед. Поставила варить мясо на суп. Решила сделать маску для лица. Кожа какая-то слишком нехорошо себя чувствует. Подветренная. В общем, решила сделать маску вот такую от Эйвена. Вот, ночью сегодня вообще плохо спала. У меня температура еще была сильная. Горло сейчас болит безумно. Вот, не знаю, как ангина прям. Не знаю, посмотрим, что там будет дальше. Надеюсь, что все пройдет. Температура больше подниматься не будет. Не знаю, как она будет. Вове не дала поспать. Всю ночь со мной это бегался. Замучила его. Вот, решила себя хоть немножко в порядок привести, потому что вообще не могла с утра не раскачаться, ничего. Дети в садик ушли, и все, меня выключила. Я просто проспала до часу дня, потому что всю ночь не спала. Трясло, спина болела, поясница прям отваливалась. Какой-то кошмар был. Вот, но сейчас на таблетках пока же, сейчас опять выпить надо их. Потому что я пила где-то в 6 утра, и сейчас уже тоже надо выпить. Пью парацетамол с ибупрофеном. У нас за ночь намело. Вчера вот мы ходили на саночках гулять. А сегодня намело. Вот там видно, нет, где баня, насколько тут высокие сугробы. Это надо будет все прочищать вечером. Это вообще прям все там в снегу. Тоже сегодня планировала на квартиру сходить поработать, но не в таком состоянии, в котором я сегодня нахожусь, конечно. Поэтому завтра пойдем. Все, пришло время смывать маску. В общем, сейчас приготовила пока салатик. И буду уже умываться и наносить крем. Недавно, кстати, волосы покрасила. Что-то оттенок какой-то рыжий. Обычно, когда подкрашивалась, его потом цвет волос немножко выжигала на солнышке. Выгорал он. Становился таким вот приятным, ну, блондом. А сейчас какой-то рыжий прям не нравится мне. Не знаю, может попробовать какой-нибудь тоник с холодным оттенком. Какой-нибудь фиолетовый тоник, он как раз оттенит будет хотя бы холодный цвет, а то он какой-то дурацкий оттенок. Ну вот и все. Немножко хоть почувствовать себя женщиной. Приготовила вот такой салатик уже. Это обычные с крабовыми палочками. Заправлять буду уже к ужину, чтобы майонез... Ну, сразу не хочу добавлять, потом перед подачей. Здесь у меня мяско варится. Сейчас уже, наверное, достану, порежу порционно. Процежу бульон, потому что последний раз
мелкие косточки попадали на дне. В общем, лучше процежу. И сделаю щи. Ну и вот про мелкие косточки. Их почти не видно. Здесь, конечно, и пенка, и вот мелкие косточки есть. У нас тут сугробы по колено. Намело. Долго идти буду. Метель какая. Ой, куда вы? Как вам снегопад? Великолепно, обожаю снегопад. А? Давай, это ты еще вправду Да, сломаешь. сейчас крупу возьмем. Ну так темно. Сейчас ходили в магазин. Дети сидят, а там не видно уже, темно. Тебя даже не видно. Дети откапывают гараж. Да, Вова? Копают своими новыми лопатами по 25 рублей. Только в гараж-то не закидывай снег. Ты в гараж пойдешь, сын? И ты в гараж пойдешь? Кровище какое нашла. Комод охрененный. Корзина чудесная. Вообще обалдеть тут. Сколько всего интересного. Здорово. Еще 2 штучки. Сын, отходи. Да, Ксюш, вот еще 2 каменючки. Да, Ксюш, папа не будет там чистить. Это уже чужой гараж. Видишь, уже другие ворота. Гоша, иди разбей каменюку. Вон там Ксюша нашла. Ты язык засунь. По-моему, они нагулялись. Не надо уже на санках, наверное. Фига себе, такой снегопад. Прям видно даже в телефон. Очень красиво. Ксюша нашла снег большой. Бах! Это мы перевозим телевизор. Мы потому что там за телевизором сидит Соня, которая его держит. Я думал. Ой, ну садитесь давай. Да ладно, уж садиться мы. Мы уже загружаемся. Там папа. Ксюш, садись удобно. Сейчас покажешь. Пошли мы гулять. А Вову не видно. 2 метра, даже меньше. Не видать тебя, стань. Тебя не видно, Вов. А блин, я не могу катить и снимать. О, он жопа торчит. В новых носочках. А? Почему? Не работает. Холодно. Что они? Время 8:30, мы пошли покататься. О, Господи. Пошли покататься на санках, потому что сегодня поздно встали. Воскресенье, у нас завтра понедельник. Вова что-то после работы нас не разбудил, сидел такой тихонечко. А меня там коты обложили, я сплю, дети спят. Уже темно, мы бы так и ночью проспали. Вова не будет. Говорит, поспите. А я говорю, ну теперь в 12 только ляжем, поэтому пошли выгулять детей хоть. Ой, я нашла какую-то фигню. А я вас снимаю. Ну что, вы рады гулять пошли? Пошли, поехали. Да, еще потом я папу покатаю. Я за вами не успеваю. Бежали тут. А? Ну, вижу, какие штуки. Виражи прям. Трамплины. Вон, уже опять убежали. Не догнать вообще их. Кулемы. У нас что-то вчера было минус 32 с утра. Мы чуть не обалдели. Поснимать деревню. Собаку не видно. Съемки. Чего вы там стали? Тебе светить, Вов? Светить или не надо? Надо? Гуляем тут. Тут дома, тут дома. Забора вообще нет. Ну вот, точнее, проволока. Шаримся. Ой, камера вообще ничего не снимает, где мы находимся. Ни дома, ничего. Даже меня не видно. И детей-то, вот они. Ай, вот они. Ваше интервью, как тебе?
Мы в огонь, все супер. Катаемся, Ну, ездим. даже вот эту яму не видно, прикинь, здесь яма озера. Начинается, болото точнее уже. Здесь дома, ну направо нам сюда не видать трубу. Ну, вылазьте. Все, идите пешочком. Ну, сейчас домой пойдем. Ну и ладно. Нагулялись. Я уже прицепил руку сюда, вытащил. Садись. Так, сейчас я тебе дам телефон. Только не замочи его в снегу, хорошо? Дети Разговаривай. меня катают на санках. Ой, Что-то я из этой камеры не вижу дорогу. ох, твою мать! Отходите! Все, положили папуха. Нет, не повалили. Подожди. Все, теперь повалили. Ура! Че, валяешься? Да, валяюсь. Иди. Мы тут едем. Беги. Будь папе светить. Да мы дорогу. Где Гоша?